Привет, Арми. Вы не должны были этого заметить, но, увидев это однажды, вы уже не сможете этого развидеть. В самый разгар того, что должно было стать идеальным моментом для всех 7 участников, Тэхён внезапно остается один. Ни смеха, ни взаимодействия, только тишина вокруг него. На долю секунды все кажется странным. Фанаты подумали, что это ничего особенного, просто совпадение, случайность. Но затем Чингук реагирует. Не громко, не драматично, всего один едва заметный момент, один взгляд, который все изменил. И теперь армии разделились. Была ли это обеспокоенность или что-то более глубокое, о чем никто не говорит? Потому что эта 1 секунда может раскрыть больше, чем весь прямой эфир. Присмотритесь. Комната не изменилась. В этом и заключалась тревожность. Свет все еще был теплым, инструменты все еще звучали на заднем плане, смех, который был несколько секунд назад, все еще слабо отдавался в воздухе. Все выглядело нормально, именно так, как и должно выглядеть выступление всех 7. Но это было не так. Прямо посреди всего этого Ким Тэхён стоял неподвижно. Не драматично, не так, чтобы привлекать к себе внимание, просто неподвижно. Пока остальные меняли позиции, двигаясь естественно, перебивая друг друга, поправляя свое место, не задумываясь, он не следовал за ними. На мгновение показалось, будто ритм группы ускорился и оставил его позади. Это длилось всего несколько секунд, слишком коротко, чтобы назвать это очевидным, слишком реально, чтобы игнорировать. И тут это случилось. Через всю комнату Чон Чингук заметил это. Вы бы этого не заметили, если бы специально не искали. Его тело не застыло. Он не крикнул. Он не прервал ход событий. Но его взгляд, всего на долю секунды, переместился, остановился на Тэхёне. В нем было колебание. Не замешательство, не удивление, что-то более глубокое. Словно он понял что-то, чего еще никто не заметил. Такое понимание, которое приходит не от того, что ты видишь, а от того, что ты чувствуешь. Затем, так же быстро, он отвел взгляд. Момент прошел, или, по крайней мере, так казалось. Потому что Тэхён улыбнулся сразу после этого мягкой, непринужденной улыбкой, той самой, которой он известен, улыбкой, которая успокаивает, сглаживает все, что могло показаться не так. Он снова шагнул вперед, вернувшись в поток, растворившись в группе, как будто ничего не произошло. И для большинства зрителей этого было достаточно. Все закончилось. Просто безобидная пауза, просто неловкий шаг, просто момент. Но не для всех. Некоторые заметили задержку. Некоторые заметили дистанцию. А некоторые заметили Чингука. Потому что этот взгляд, короткий, сдержанный, почти скрытый, не соответствовал моменту. Он не казался нормальным. Он казался реакцией не на то, что происходило на камеру, а на что-то, стоящее за этим. И вот здесь начинает нарастать напряжение. Потому что такие моменты не существуют изолированно, ни в группе, которая годами двигалась как единое целое, ни в пространстве, где даже самые маленькие жесты инстинктивно совпадают. Когда этот ритм нарушается, даже на секунду, возникает вопрос, на который никто не может дать полного ответа. Было ли это просто совпадение, или трещина, которая проскользнула незамеченной? По мере продолжения трансляции энергия снова нарастала. Разговоры снова переплетались, смех вернулся, кадр наполнялся движением, голосами, присутствием. Но что-то уже изменилось, незаметно, невидимое для одних, незабываемое для других. И Чингук, он больше не оглядывался. Не очевидно. Но сама сдержанность говорила достаточно. Потому что иногда самая громкая реакция – это та, которая так и не происходит полностью. И эта единственная секунда, тихая, почти стертая, оставила после себя чувство, которое не утихает. Не из-за того, что было показано, а из-за того, что почти произошло. Трансляция продолжалась, но равновесие так и не восстановилось полностью. Поначалу это было незаметно, настолько незаметно, что любой, кто смотрел мимоходом, мог этого не заметить.
Смех все еще был, голосы переплетались, знакомый хаос, который всегда оживлял такие моменты. Но под всем этим что-то изменилось, словно ритм слегка сбился, пытаясь исправиться, не привлекая ничего внимания к ошибке. Ким Тэ-хён адаптировался быстрее, чем кто-либо ожидал. Он возвращался к разговорам в нужные моменты, кивал в нужные сигналы, даже смеялся на секунду раньше, чем раньше, словно компенсируя что-то, что чувствовал только он. Это было плавно, контролируемо, почти идеально. Но у совершенства есть цена. Потому что, когда кто-то так старается снова слиться с толпой, это значит, что он тоже заметил тишину. Напротив него Чон Чин-гук оставался необычно тихим. Не совсем молчаливым, он по-прежнему отвечал на вопросы, по-прежнему улыбался, когда другие шутили. Но теперь в нем была сдержанность, осторожность, словно каждая реакция измерялась, прежде чем ей позволяли произойти. И тут это повторилось. Не тот же момент, не то же место, но то же чувство. Тэ-хён заговорил. Всего лишь короткое предложение, ничего драматичного, ничего неуместного. Комментарий, который должен был быть воспринят мгновенно, превратился в быструю перепалку. Но этого не произошло. В течение полсекунды, может быть, даже меньше, никто не ответил. Разговор продолжался, но не в полную силу. И вот снова эта пустота. Это почти невидимое пространство, где он существовал, но не был привязан к моменту. На этот раз Чин-гук не отвел взгляд. Он слегка наклонил голову, его глаза метнулись в сторону Тэ-хёна, теперь более четкие, более уверенные. Это была уже не нерешительность. Это было узнавание. Он тоже это увидел. Не просто момент, а закономерность. На секунду показалось, что он вот-вот что-то сделает. Его поза изменилась, губы слегка приоткрылись, словно решение формировалось в реальном времени. Но затем кто-то заговорил громче. Энергия снова вспыхнула, отвлекая внимание, прежде чем что-либо успело прорваться. Момент рухнул сам на себя, поглощенный шумом. Чин-гук откинулся назад. Решение было отменено. Тэ-хён снова улыбнулся. И вот так все продолжилось. Но на этот раз напряжение не исчезло. Оно осталось. Задерживаясь в паузах между их словами, в паузах, которые казались чуть-чуть затянутыми, в том, как мерцали глаза Тэ-хёна, не настолько, чтобы это было очевидно, но достаточно, чтобы предположить, что он проверяет, поправляется, убеждается, что снова не на своем месте. И Чин-гук все это заметил. Именно это уже никто не мог игнорировать. Потому что он перестал реагировать на группу и начал реагировать на Тэ-хёна. Не открыто. Никогда так, чтобы не привлекать внимание. Но каждый раз, когда Тэ-хён менял положение, внимание Чин-гука следовало за ним через секунду. Каждый раз, когда возникала пауза, его выражение лица слегка напрягалось, словно он предвидел это еще до того, как это произошло. Это уже не было совпадением. Это было осознание. А осознание порождает другой вид напряжения, то, которое тихо нарастает без разрядки. Прошли минуты. Прямая трансляция приближалась к концу. Ничего не произошло. Никакой конфронтации. Никакого явного момента, на который можно было бы указать и который можно было бы назвать неправильным. Только фрагменты. Маленькие, разрозненные кусочки, которые сами по себе не имели смысла, но вместе образовывали нечто, что было труднее игнорировать. Затем наступил финальный отрезок. Такой финал, когда все естественным образом начинают подводить итоги, благодарят фанатов, обмениваются последними комментариями, снова сближаясь, не задумываясь. На этот раз Тэ-хён не колебался. Он двинулся первым. Шагнув вперед, он вернулся в центр кадра, прежде чем могла образоваться пустота, прежде чем могла вернуться тишина, прежде чем что-либо могло снова оставить его позади. Это было сделано намеренно. И впервые за этот вечер, очевидно. Чин-гук увидел это сразу. И на этот раз он не сдерживался полностью. Выражение его лица изменилось. Не резко, не настолько, чтобы кто-то это заметил, но достаточно.
На его лице мелькнуло что-то неясное, почти нечитаемое, прежде чем он скрыл это за легкой улыбкой. Но это не коснулось его глаз. Потому что он понимал, что означает этот шаг. Это было не просто движение. Это была профилактика. Тэхён больше не ждал, что его включат в компанию. Он хотел убедиться, что его не оставят в стороне. И это осознание ударило сильнее всего, что произошло. Прямой эфир закончился, как всегда, взмахи руками, улыбки, голоса, переплетающиеся в последний раз, прежде чем экран погаснет. Чисто. Нормально. Завершенно. Но чувство, которое он оставил после себя, было другим. Потому что ничего не было подтверждено. И все же эта единственная нить напряжения, тихая, контролируемая, почти невидимая, отказывалась исчезнуть. Она оставалась в тишине после того, как экран погас, в том, как фанаты пересматривали этот момент, замедляя его, снова и снова рассматривая каждую деталь, пытаясь понять то, что так и не было ясно показано. Потому что иногда самые тревожные моменты – это не те, которые взрываются. Это те, которые почти произошли. И вопрос, который остается, не в том, что случилось. Вопрос в том, почему это казалось таким важным, хотя технически ничего и не произошло. Экран погас, но момент не закончился. Фрагменты начали появляться почти сразу, замедленные, увеличенные, воспроизведенные с ракурсов, о существовании которых никто даже не подозревал. То, что в прямом эфире казалось мимолетной секундой, теперь анализировалось покадрово, лишались шума, обнажались в тишине. А в тишине все кажется громче. Неподвижность Ким Тэхёна больше не казалась случайной. Пауза растянулась, когда он был изолирован. Промежуток, когда-то погребенный под перекрывающимися голосами, теперь стоял сам по себе, неоспоримый, неловкий. Но это был уже не только он. Потому что каждая версия этого видеоролика сводилась к одной и той же детали – реакции Чон Чингука. Не к очевидным улыбкам, случайным взглядам, предсказуемым движениям. Их легко было проигнорировать, легко было объяснить. Это был единственный промежуточный момент. Тот, когда его выражение лица изменилось всего на долю секунды. Когда его глаза не следили за группой, а оставались неподвижными. Наблюдали. Как будто что-то уже дошло до них раньше, чем кто-либо успел это заметить. Когда замедленная съемка показала, что это уже не мелочь. Это выглядело намеренно. И именно здесь началось разделение. Некоторые называли это чрезмерным анализом, повествованием, построенным на ничем ином, как на время и совпадение. Они указали на очевидное: 7 человек в одном пространстве, постоянное движение, перекрывающиеся разговоры. Конечно, были моменты, которые не совпадали идеально. Но другие не были убеждены. Потому что дело было не в несовершенстве. Дело было в закономерности. Первая пауза. Второй разрыв. То, как Тэхён приспособился. То, как Чингук заметил. То, что ничего не было сказано, и все же что-то явно изменилось. По отдельности они ничего не значили. Вместе они ощущались как нечто, что никто не мог объяснить, но и игнорировать тоже никто не мог. Прошли часы, и шум в интернете становился все громче, быстрее, острее. Редактирование превратилось в теории. Теории превратились в дебаты. А дебаты, неизбежно, превратились в напряжение. Не просто о том, что произошло, но и о том, что это значило. Потому что смысл опасен, когда он строится на молчании. Некоторые фанаты начали задавать вопросы, которые никто не хотел произносить вслух. Необвинения никогда не бывают такими прямыми, а осторожное, нерешительное любопытство, окутанное беспокойством. Почему этот момент казался таким тяжелым? Почему Чингук отреагировал так, будто что-то понял? И почему Тэхён, казалось, был готов к этому во второй раз? Ответов не было. Только интерпретации. А интерпретации имеют свойство распространяться быстрее, чем правда, особенно когда правда скрыта за идеальными улыбками и безупречным завершением.
Тем временем, где-то вдали от шума, участники уже двинулись дальше. По крайней мере, так это выглядело. За закрытыми дверями. Без камер. Без ожиданий. Без миллионов глаз, запечатлевающих каждую долю секунды. Что случилось с этим моментом? Исчез ли он в тот же миг, как закончился прямой эфир? Или он остался там, так же тихо, так же неразрешенно? Потому что для таких моментов не нужна аудитория. Нужно лишь признание. И Чингук его распознал. Это было очевидно. Вопрос в том, что он сделал потом. То, как он откинулся назад, вместо того, чтобы сделать шаг вперед, то, как изменилось его выражение лица, но его действия не последовали за этим, ничто из этого не было случайностью. Это был выбор. А выбор всегда откуда-то берется. Из понимания. Из сдержанности. Из чего-то невысказанного, что сдерживает тебя, даже когда инстинкт подсказывает двигаться. Так что же его остановило? Обстановка. Камеры. Осознание того, что один неверный шаг, одна неожиданная реакция может превратить маленький момент в нечто гораздо большее? Или что-то совершенно другое? Что-то более сложное, чем может показать одна секунда? Потому что если есть что-то более показательное, чем реакция, так это реакция, которая никогда не происходит полностью. С наступлением ночи видеоролики продолжали воспроизводиться. Обсуждения нарастали. И этот момент, маленький, хрупкий, почти невидимый, продолжал разрастаться, выходя за рамки того, чем он был в реальном времени. Не потому, что он был драматичным, а потому, что он казался незавершенным. Как будто что-то началось и остановилось прямо перед тем, как стало ясно. А незавершенные моменты имеют свойство оставаться в памяти людей. Они эхом отзываются. Они повторяются. Они требуют смысла, даже когда его нет. Пока, наконец, вопрос не изменится. Это уже не то, что произошло. Это становится тем, что почти произошло. Если бы эта секунда прошла иначе, если бы Чингук вмешался, если бы Тэхён не изменился, если бы эта тишина длилась чуть дольше, все ли это все еще казалось бы ничем? Или все выглядело бы иначе? Ответ так и не приходит. Но чувство приходит. И это не исчезает. Потому что где-то между тем, что было показано, и тем, что было скрыто, есть истина, которую никто еще полностью не увидел. И самое тревожное – она может не остаться скрытой навсегда. Утро не принесло ясности. Оно сделало все четче. Видеоролики не исчезли за одну ночь, они эволюционировали. Монтаж стал чище. Медленнее. Более обдуманным. Каждый кадр рассматривался так, словно в нем скрывался ответ. И чем больше людей смотрело, тем больше этот единственный момент отказывался стать чем-то безобидным. Потому что он не вел себя как ошибка. Он вел себя как нечто прерванное. Выражение лица Ким Тэхёна в отрыве от шума не выглядело растерянным. Оно выглядело сдержанным. Не было ни ищущего взгляда, ни видимого колебания. Просто короткая тишина, за которой последовала немедленная корректировка. Как будто он уже продумал следующий ход еще до того, как разрыв увеличился. Такая реакция не вызвана удивлением. Она вызвана ожиданием. И эта деталь, маленькая, почти незаметная, изменила все. Потому что если он этого ожидал, тогда это было не в первый раз. В той же последовательности Чон Чингука стало невозможно игнорировать. Не потому, что он сделал что-то очевидное, а потому, что он этого не сделал. Замедленная съемка выявила нечто неприятное. Его реакция была слишком быстрой, чтобы быть случайностью. Прежде чем тишина окончательно установилась. Прежде чем разрыв стал заметен кому-либо еще. Его внимание уже переключилось. Он предвидел это. Или, что еще хуже, он знал, что это произойдет.
Это осознание сначала распространялось тихо, а затем все. Разговор изменил тон. Речь шла уже не об одном конкретном моменте. Речь шла о знакомом. О возможности того, что то, что на экране выглядело как случайная секунда, на самом деле повторялось достаточно часто, чтобы быть мгновенно узнаваемым. А узнавание означает историю. Не обязательно конфликт. Не обязательно что-то драматичное. Но что-то. Что-то, что существовало до прямого эфира. Перенеслось в него. И ускользнуло всего на секунду дольше, чем нужно.